Здравствуйте, друзья! В Одессе сложные погодные условия. Штормовой ветер подкосил деревья. Не рекомендуется гулять возле моря. Опасаются выброса в береговой полосе мин. Казалось бы, кто вздумает прогуливаться в туман, ветер, дождь возле моря? А просто вы не знаете одесситов. У меня иногда такое впечатление, что это такой экстрим. Чем хуже погода, тем больше адреналина. На трассе Одесса-Киев расчищают снег. В городе и области подключено к электросети 400 тысяч домов. Есть вода и тепло. Ожидается пока только плановые отключения. Экстренные отменены. Если подойти к ситуации с юмором, поскольку возможно в таком случае, то все это похоже на игру «Казаки-разбойники». Обычно в понедельник оккупанты, агрессоры разрушают нашу инфраструктуру. И до выходных вся Украина борется с последствиями. До сих пор ничья. Хотелось бы, чтобы у агрессоров либо ракеты закончились, либо в голове там что-то прояснилось, и этому кошмару пришел бы конец. Предлагают, в общем-то, уезжать желающим. Вопрос с мужчинами оговаривается особенно, так как этим все-таки может сократиться энергопотребление. Разрушена значительная часть инфраструктуры Украины. Особенно это касается семей с малыми детьми, пожилых людей. И понятно, почему для них каменные джунгли особенно полны неприятностей и небезопасны для жизни. Одесситов всегда согревает красота города. Мы сегодня возле настоящего дворца, построенного для приемов, балов, раутов. Дом поражает красотой и гармонией. Появился он в 1858 году по проекту Аттона по заказу купца Абазы. Даже во время Второй мировой войны его не уничтожили, потому что здесь хорошо устроился и проживал генерал оккупационных войск. Сейчас дом взят под охрану ЮНЕСКО и уже выделены средства на его реставрацию. Я показала балкон эркер, как будто сплетенный из кружева на углу Музея западного и восточного искусства. Зодчий опередил время. Такие эркеры вошли в моду только спустя полвека. Возможно, вы помните уголовный факт. В 2008 году похитили из музея картину «Поцелуй Иуды», полотно Караваджо. Картину вернули поврежденной. Оно вроде бы до сих пор полотно на реставрации. А возможно, я что-то упустила. Если вы знаете, пожалуйста, помогите, напишите. Дворец и правда поражает красотой. И даже внутри еще роскошнее. Когда Одесса была двое суток в блокауте, одесситы испугались, что отключат и воду. В темноте, при свечах все принимали душ. Не скажу, что это было романтично, однако будет что вспомнить после победы. А сейчас чистенькие, нарядные одесситы готовы к посещению любых дворцов, театров, филармоний. Не теряем бодрости духа, тримаемость и до встречи. И пусть нам никто не помешает и даже не захочет помешать. Хотя есть что снимать.